вечерний лагерь на природе, тишина, спокойствие, и время буквально замирает. Вот оно, единение с природой. Но все меняется, когда приходит он. Да, вот так вот в моменте ваше представление о прекрасном буквально улетучивается. Но да, современный мир диктует нам свои условия. И помимо красоты и единения, нам, конечно же, необходимы современные технологии. Но как все это совмещать с этим? Можно, с комфортом. Сегодня об этом и поговорим. Проверено путем. Это обзор всевозможных предметов, гаджетов, одежды и снаряжения для туризма. Сравнительные тесты и проверка в экстремальных условиях. Советы и рекомендации для начинающих и опытных туристов. Оценка от лидеров мнений. Чем больше зрителей и активности в наших социальных сетях, тем интереснее, масштабнее и чаще будут наши новые выпуски. В общем, если нам повезет и мы эту штуку заведем, то нам обеспечен и грохот, и вонь, и, в общем, все на свете. В общем, ни о каком единении с природой речи быть не может. Хотя бензогенератор – вещь невероятно полезная, потому что огромное количество гаджетов и каких-то электроприборов, которые, конечно же, мы хотим использовать также на природе. Но вот это невероятно тяжело, к тому же. А в багажнике у меня сильно легче, интереснее, компактнее гаджет для гаджетов. Пойдем покажу. Если вы думали, что вот это пауэрбанк, то вот самый настоящий пауэрбанк, 1800 ватт чистой энергии. В общем, это одна из разновидностей, наверное, на рынке огромного множества сейчас пауэрбанков, и об этом мы тоже поговорим, потому что множество не всегда есть хорошо на самом деле. Так, в общем, невероятно крутая штука, просто потому, что от нее можно заряжать огромное количество различных не только гаджетов, но и даже подключать сюда различные электроинструменты. При этом, при всем, заряжать ее можно как от обыкновенной сети, и зарядиться она всего лишь за 56 минут. Это действительно очень мало. Помимо всего, мы ее можем заряжать от солнечной энергии через солнечные батареи, ну и, соответственно, от сети бортовой автомобиля, либо вообще комбинированно. То есть, например, эту штуку можно использовать как источник бесперебойного питания, то есть одновременно подключив ее к сети, чтобы она подзаряжалась, и одновременно будет она заряжаться от солнечных батарей. Причем порядка 500 ватт она наберет буквально за 2 часа. Я считаю, что это очень крутой результат. То есть в каком-то смысле это такая неиссякаемая штука на 4000 циклов перезарядки, которую вы возите с собой и просто ее используйте как вам угодно. В качестве подопытного нами была выбрана зарядная станция EcoFlow Delta 3. Именно зарядная станция. Пауэрбанком мы ее называем в простонародье. А ее, как минимум потому, что выглядит она как настоящий, я бы сказал, эстетичный гаджет, что не стыдно людям показать, да и по характеристикам интереснее большинства конкурентов. При том, что в линейке самого бренда это далеко не самый богатый на цифры гаджет. Например, она фактически бесшумна и компактна. При немалой мощности может управляться с телефона и имеет класс защиты IP65. Но самое главное, конечно же, разъемы и розетки. 4 розетки переменного тока, 2 USB-A порта по 18 Вт и 2 USB-C порта по 100 Вт, а также, как мы это называем, прикуриватель. Богатый набор, чтобы перекрыть основные и не только задачи по подключению гаджетов, электроприборов или инструментов. Да еще и дисплей приятный подвезли. Между прочим, приятный и информативный. Самое банальное, что приходит на ум, это, конечно же, подключить сюда всевозможные банальные, я бы даже сказал, гаджеты. Это наш прекрасный ноутбук. Это, например, сюда через быструю зарядку Type-C подключить мой прекрасный телефон. И даже, кстати говоря, тот самый Powerbank тоже можно заряжать отсюда. Из интересного, что мы здесь видим, какое количество энергии потребляет каждый из наших гаджетов. Все прекрасно работает, все прекрасно заряжается. Но мы ведь с вами здесь не для этого собрались. Нужно устроить такой настоящий добротный тест-драйв. Ну а для начала короткая историческая справка. Все началось еще в 1800 году,
когда итальянский ученый Алессандро Вольта создал свою первую химическую батарею – вольтов столб. Это было не совсем то, что мы называем аккумулятором, а скорее источник постоянного тока, который и стал основой для дальнейших исследований в этой области. Но время шло, и в 1859 году Гастон Планте изобрел свинцово-кислотный аккумулятор. Первый перезаряжаемый источник энергии. Он стал настоящей революцией в технологиях, долгое время использовался в автомобилях и других устройствах. Правда, в современном мире его постепенно вытесняют более новые и эффективные технологии. Дальше 80-е. Литий-ионные аккумуляторы, которые стали настоящей вехой в мире технологий. Они позволили значительно уменьшить вес батареи, увеличив при этом их емкость. В 1991 году компания Sony выпустила первую коммерческую литий-ионную батарею. И мир портативной электроники изменился навсегда. Но на этом не заканчиваются инновации. В 1996 году ученый Джон Гуденаф разработал литий-железо-фосфатный аккумулятор, который обеспечил нам безопасные и долговечные источники энергии. Эти батареи стали популярны в солнечных и ветровых энергетических системах, а также нашли свое место в портативных зарядных станциях. Да, сегодня мы наблюдаем новые революционные разработки. Например, твердотельные аккумуляторы. В отличие от обычных, они используют твердый электролит, что делает их безопаснее и энергоемкими. Однако пока они не готовы к массовому производству из-за сложности в изготовлении и высокой стоимости. Еще одна интересная технология – аккумуляторы на основе расплавленного воздуха. Как вам такое? Эти устройства обладают невероятно высокой энергетической плотностью, в несколько раз превышающей литий-ионные батареи. Правда, их коммерческое использование пока ограничено. Но что действительно может стать будущим аккумуляторных технологий, это аккумуляторы гибкие, которые можно встроить прямо в текстиль. Только представьте, умная одежда, которая может заряжать ваши устройства. Невероятно интересно, куда приведут нас технологии. Ведь уже сегодня мы немного, но все-таки удивляемся довольно-таки мощным и одновременно портативным устройством, как, например, наш сегодняшний герой. И это уже доступно в быту. Это не те технологии, которые как-то закрыты от бытового использования. Это не секретные технологии. А что там в умах ученых? Посмотрим. Я долго думал, на самом деле, как ее действительно можно в реальности проверить, протестировать. И самое простое, что мне пришло в голову, это заменить костер на обыкновенную плитку. То есть имитировать такой действительно максимально комфортный отдых для того, чтобы избежать мучений с дымом, грязный различный пепел, уголь, все то, что летит в глаза, в общем, не дает вам комфортно жить. И мы привезли сюда, на природу, самую настоящую индукционную плитку. И прямо сейчас при вас впервые, мы этого еще не делали, попробуем приготовить самую обыкновенную яичницу. Еще чем может быть полезна вам эта зарядная станция, самое простое, она может выполнять роль бесперебойника. Причем довольно-таки хорошие показатели заявлены производителем. Плюс ко всему, вы, конечно же, сюда можете подключить, как я уже говорил, какой-нибудь, допустим, электроинструмент. Ну или, например, того же самого производителя EcoFlow, у них есть различного рода гаджеты для автотуристов, например, те же самые мобильные кондиционеры. И то есть определенное количество времени он спокойно проработает, потом вы спокойно подзаряжаете, пока едете до следующей точки, либо от солнечных батарей, и все у вас прекрасно. Все готовится, все отлично. Смотрим, как у нас идет расход энергии. Понятное дело, что бесконечно здесь мы готовить не сможем. Например, там, если вы решили сварить холодец, то, вряд ли, наверное, такое получится.
Хотя, если учесть, что есть возможность параллельно подзаряжать станцию от солнечных панелей или изначально расширить ее емкость, добиться сильно большей продолжительности работы довольно-таки легко. И тут самое время обратить внимание на тип аккумуляторов в выбираемой вами зарядной станции, так как помимо влияния на цену, оно понятно, это влияет и на энергоэффективность и допустимое количество циклов перезарядки без потери емкости. Вот на это обращают внимание далеко не все. Например, в нашем случае мы имеем литий-железо-фосфатный аккумулятор и до 4000 циклов перезарядки. Изучая обратную связь по всевозможным зарядным станциям, одной из не лучших черт некоторых образцов как раз-таки является быстро падающая емкость аккумуляторов с каждым новым циклом перезарядки. Да и банально заявленную нагрузку выдерживают очень немногие. Станция в таком случае попросту уходит в защиту через минуту-две. Кстати, о дисплее. Очень интересно наблюдать за оставшимся процентом заряда, прогнозируемым временем работы в таком режиме и потребляемым током. Причем показания крайне чувствительны и реагируют на мельчайшие изменения даже при подключении телефона и изменении его режима работы. В зависимости от производителя, в зависимости от его модели, вариаций внешнего исполнения набора функций и всего остального может сильно отличаться. Меня же здесь больше всего интересует, как я уже говорил, это именно надежность производителя, то есть я должен быть уверен, что эта штука не полыхнет где-нибудь у меня дома. Второе — это набор различных функций. Еще раз повторюсь, что это, например, неплохой бесперебойник, в том числе быстрой зарядки, который контролируется, я бы сказал так, умными мозгами, но хотя вот для приготовления такой штуки, например, как будто бы, казалось бы, достаточно просто энергии. Что ж, подождем, когда приготовится наша прекрасная яишенка, и можно будет отдыхать. Объективно сравнивать эти два устройства, я думаю, что не стоит, потому что как минимум здесь устройство питается от электроэнергии, здесь же оно питается от топлива, будь то дизель-генератор, будь то бензиновый генератор. Подливайте в него бесконечно сколько вам угодно и используйте его в любых погодных условиях. Но самое главное, что здесь у нас всего лишь 12,5 килограмм веса, и, кстати говоря, можно его расширять еще по емкости. Здесь же порядка 40. Почему я говорю про расширяемую мощность? Ну просто потому, что здесь у нас сейчас в пике 3600 ватт, хотя получается в базе 1800. Здесь же на бензиновом генераторе у нас заявлено порядка 5 киловатт. И плюс, помимо всего, эту штуку надо обслуживать, она дико воняет, тарахтит, и для того, чтобы хоть как-то его немного не слышать на точке, где вы используете какие-то либо гаджеты или устройства, вам придется использовать, ну, я думаю, что пару километров, наверное, удлинителя, просто отбросить его, забыть и так далее. Но самое главное — это не быть занудой и использовать и покупать именно то, что вам необходимо и вам нравится. Будь то бензиновый генератор, будь то батарейка, ну или по старинке. Все на костре. Заканчиваем приготовление пищи. Выключаем наш большой пауэрбанк. Потратили мы менее 20% заряда. Кто-то мне возразит, что природа — это романтика, и романтика в том числе костра. И я, кстати говоря, тоже не собираюсь отказываться от огня и приготовления пищи на огне, потому что там, конечно же, свое удовольствие и свой запах, вкус. Но я уже нашел применение этому большому пауэрбанку, и это невероятно здорово, потому что есть альтернатива, в том числе такому комфортному вот отдыху, когда шумнее всего, кстати говоря, сейчас был не пауэрбанк, а непосредственно сама наша индукционная плитка. Кто-то, опять же, мне скажет, например, про газовые горелки. Тоже имеет место быть, но опасно, довольно-таки опасно. И, кстати говоря, возвращаясь к кострам, все-таки не всегда и не везде их можно разводить. Поэтому вы сами выбираете, как вы будете отдыхать, а мы рассматриваем, какие альтернативы в том числе могут быть. На связи была программа «Проверено путем». С вами был Илья Сгумеров, и до новых встреч. Пока-пока. Они, во-первых, мне не разрешили много говорить на видео, потому что, мол, это все очень долго, надо быстрее и так далее. А после того, как я приготовил яичницу, смотри, я просто попробовал отсюда буквально ложкой. Они все слопали. Наши операторы голодные приезжают на съемку. А я говорю, а у нас еще есть чайник с собой, который мы не успели протестировать. Есть даже чайный пакетик. А что нам мешает взять тогда вот так вот сделать? Смотри. Оба-на. Сколько мы там? Почти литр налили. А что не включается? А потому что нужно здесь кнопочку еще обязательно нажать.
Ха-ха! Чай не кипятись. Мы сейчас еще и чай попьем. В общем, невероятно крутая штука. Заканчивай.